В современных фитнес-браслетах есть одна интересная функция. Она напоминает своим владельцам, что каждые 30 минут они должны оторвать свою пятую точку от мягкого сидения и немножечко подвигаться. В связи с чем это связано? Малоподвижный образ жизни становится все более распространенным во многих странах, несмотря на то, что он связан с целым рядом хронических заболеваний. Большинство людей, ведущих малоподвижный образ жизни, вряд ли соблюдают рекомендации по физической активности, по которым взрослые должны получать не менее 150 минут физической активности умеренной интенсивности каждую неделю. Сеть исследования малоподвижного поведения СБРН определила малоподвижное поведение как любую деятельность, включающую сидение полулежа или лежание, при которой расходуется очень мало энергии. Измерением расхода энергии являются метаболические эквиваленты МЭТ, и авторы считают, деятельность, при которой расходуется 1,5 МЭТ или меньше, малоподвижным образом жизни. Исследования показывают, что только 21% взрослых соблюдают рекомендации по физической активности, в то время как менее 5% занимаются физической активностью 30 минут в день. Недавние исследования начинают подтверждать риски для здоровья, связанные с малоподвижным образом жизни. В настоящее время исследования последовательно демонстрируют, что сидячий образ жизни может способствовать ожирению, диабету второго типа, некоторым видам рака, сердечно-сосудистым заболеваниям и даже ранней смерти. Продолжительные периоды бездействия могут снизить метаболизм, ухудшить способность организма контролировать уровень сахара в крови, регулировать кровяное давление и расщеплять жир. В одном исследовании проанализировали данные, собранные за 15 лет, и обнаружили, что малоподвижный образ жизни был связан с повышенным риском ранней смерти, независимо от уровня физической активности. Это показывает, что важно сократить время, проводимое в сидячем положении, в дополнение к большему количеству упражнений. Малоподвижный образ жизни также оказывает негативное влияние на психическое здоровье. Сочетание физического и психического воздействия на здоровье делает малоподвижный образ жизни особенно проблематичным. Одно исследование с участием 10 381 человека связало малоподвижный образ жизни и отсутствие физической активности с повышенным риском развития психического расстройства. Недавний обзор, в который вошли данные 110 152 участников, выявил связь между малоподвижным поведением и повышенным риском депрессии. Более активный образ жизни может значительно снизить вероятность хронических заболеваний, психических расстройств и преждевременной смерти. Доказательства также постоянно показывают, что физические упражнения могут улучшить психическое здоровье. В 2018 году исследовали 1 237 194 человека и обнаружили, что те, кто занимался спортом, сообщали о меньшем количестве проблем с психическим здоровьем, чем те, кто этого не делал. Лучше всего сочетать различные сердечно-сосудистые упражнения, такие как бег или езда на велосипеде, с силовыми упражнениями, которые могут включать силовые тренировки или упражнения с собственным весом. По крайней мере, 3 30-минутных пробежки и 2 30-минутных сеанса силовых упражнений в неделю будут достаточными для соблюдения минимальных рекомендаций по физической активности. Регулярная физическая активность может снизить риск сердечно-сосудистых заболеваний, и это важно, но проводить большую часть дня в сидячем положении все равно по-прежнему опасно. Люди могут сократить количество времени, которое они тратят на сидячий образ жизни, за счет стояния, а не сидения в общественном транспорте, ходить пешком на работу, делать прогулки во время обеденных перерывов, установить напоминание о вставании каждые 30 минут при работе за столом. Инвестировать в специальный стол, за которым можно не только сидеть, но и стоять. Прогулки или вставание во время перерывов на кофе или чай. Проводить больше времени, занимаясь домашними делами, особенно работая в саду. Находить причины, чтобы покинуть офис или просто попередвигаться по зданию. Принимать телефонные звонки на улице и ходить одновременно. Проводить свободное время, занимаясь спортом, вместо того, чтобы смотреть телевизор. Вставать и ходить во время телевизионной рекламы.
подниматься по лестнице вместо лифта. Исследования связывают малоподвижный образ жизни с серьезными заболеваниями. Многие люди не соблюдают минимальные рекомендации по физической активности и подвержены риску развития проблем со здоровьем из-за того, что проводят слишком много времени в сидячем положении. Люди могут снизить риски, связанные с сидячим образом жизни, увеличив количество физической активности, которую они выполняют, и используя предложенные выше методы, чтобы сократить время, которое они проводят в сидячем положении.